أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نصيحة إخوتي من مخلص يرجو لكم أن تتبعوا الحق المبين. فرض اللقاء فصححوا أخطاءكم. Мир вам, милость Аллаха и Его благословение. С именем Аллаха и хвала Аллаху. И да пребудет мир и благословение над посланником Аллаха. Да благословит Аллах его семью, жен, сподвижников, табиинов и тех, кто последовал за ним. А затем, наш разговор в эти благословенные минуты будет касаться темы, о которой мы начали говорить в прошлый раз. Я вкратце напомню то, что мы уже сказали, а затем перейду к новому, иншаллах. По этой теме у женщин бывает много вопросов. Я могу с уверенностью сказать, что не бывает такой лекции или урока у какого-нибудь проповедника, после которой не задаются подобные вопросы. Итак, наша сегодняшняя тема называется «Разрешенное украшение и запрещенное украшение». Мы будем говорить о красоте и украшении мусульманской женщины. Что из украшений для нее халяль, а что харам? Нет такой лекции, после которой бы не приходили вопросы. Шейх, каков хукм того, чтобы утончать брови? Шейх, каков хукм того, чтобы надевать на глаза цветные линзы? Шейх, какой хукм того, чтобы осветлять брови? Шейх, каков хукм пластических операций? Шейх, какой хукм того, чтобы использовать косметические порошки для лица? И много других подобных вопросов. Я прошу помощи у Всевышнего Аллаха. Я прошу помощи своего Господа и начинаю эту тему. Я прошу Аллаха, чтобы Он принес пользу мне и вам всем тем, что я скажу, и тем, что вы услышите. Братья и сестры в Аллахе, знаете ли вы, что Всевышний Аллах создал женщину и заставил течь в ее крови любовь к украшению, нарядам и наведению красоты? Аллах сказал: ту, которую растят в нарядах и которая не способна ясно говорить при тяжбе. Такова женщина. Аллах создал ее так, что по ее природе, в ее фитре, у нее в крови есть любовь к украшениям. Она была возвращена на этом. Ту, которую растят в нарядах и которая не способна ясно говорить при тяжбе. Понаблюдай, о мужчина, понаблюдай, о женщина, за своей маленькой дочерью, которой 4 года или 5 лет. Мы видим расческу в маленькой руке. Сюда она крепит заколку, здесь заплетает косичку, ухаживает за своими волосами, большое внимание уделяет своей одежде. Это у каждой женщины в крови, которые растят в нарядах и которая не способна ясно говорить при тяжбе. То, что женщина украшается, это очень хорошо, при условии, что она украшает себя чем-либо разрешенным и не показывает свои украшения никому, кроме тех, кому Аллах разрешил ей показываться в этом красивом виде. Наша религия красива. Наш Господь прекрасен.
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Воистину, Аллах красив и любит красоту». Аллах сказал: «Посему прощай их красиво». Аллах сказал: «Прояви же красивое терпение». Аллах также сказал: «И сторонись их красиво». Всевышний Аллах сказал: «О сыны Адама, облекайте свои украшения при каждой мечети, на каждый намаз, делайте омывение, надевайте красивые, чистые, хорошие одежды». Наша религия красива. Так что нет проблем в том, чтобы женщина украшала себя. Мало того, это то, что от нее требуется. Это хорошо и прекрасно, при условии, что она украшает себя чем-то разрешенным и показывает свою красоту только тем, кому Аллах разрешил видеть ее в этой красоте. Вопрос: кому женщина может показывать свою красоту? Перед кем женщина может открывать свою красоту? Ответ: женщина может показывать свою явную и скрытую красоту своему мужу. Это неоспоримо. Женщине можно показывать свою явную и скрытую красоту своему мужу. Это единственный мужчина, которому шариат разрешил видеть ее явную и скрытую красоту. И в этом вопросе нет разногласий. Также жена может видеть своего мужа полностью. Безо всякой стыдливости, и здесь разногласий нет. Также женщину могут видеть ее махрамы мужчины, женщины и дети, которые не постигли наготы женщин. Все они могут видеть явную красоту женщины. То есть можно, чтобы отец девушки видел ее в ее обычной одежде. Что обычно видно у женщины, когда она дома? Перед отцом, братом, дядей по отцу, дядей по матери или перед своим сыном. Она может надеть что-то с коротким рукавом. Одежда может показывать часть голени, волосы, лицо, шея, верх груди. Это то, что обычно видно у нее дома. Таким образом, мужчины могут видеть женщину, мужчины из числа ее махрамов, могут видеть женщину в ее доме в той одежде, в которой в основном видны эти части тела. Я бы хотел обратить внимание, что украшения, даже если они для мужа, даже если на них есть приказ мужа, имеют свои границы. Женщина не имеет права украшаться тем, что шариат ей запретил. Например, выщипывая брови или делая татуировки. Но это для моего мужа. Это он потребовал от меня. Нельзя. Женщина не должна украшаться чем-то, что запретил шариат. Женщина также не должна подражать в своем украшении мужчинам. Например, если она побреет свои волосы, она станет похожей на мужчин. Так делать нельзя. Даже если муж прикажет ей это сам. Она также не может украшаться чем-то, что приведет к искажению того, как ее создал Аллах. Ей также нельзя украшаться чем-то, чем украшаются только и исключительно кафирки, неверные женщины. Это касается случая, когда украшение указывает на определенную конфессию, украшение, которое указывает на религию. Что касается общих между народами и религиями украшений, то это другое дело. Итак, что из женских украшений дозволено, а что запретно? Давайте разберем украшения женщины, начиная с волос и кончая ступнями. Волосы. Украшение волос. Для женщины волосы, все их украшения и красота являются ауратом. В отличие от мужчин. Волосы для мужчин не аурат. Мужчины могут показывать свои волосы. Даже если все волосы мужчины будут сбриты, это не повлияет на его внешний вид. Но можете ли вы представить себе женщину без волос? Может кто-нибудь представить, что он возвращается из поездки и видит, что жена стала лысая, вообще без волос? Ее вид будет отвратительным. Однако мы, мужчины, на умре и на хаджи бреем волосы бритвой. И это нормально. Ты можешь увидеть лысого мужчину, совсем лысого.
И у него в то же время приличный вид. Он даже может быть симпатичным или красивым. Проблем нет. Однако для женщины волосы – это украшение, аурат и красота. Хорошо. Что требуется от женщины в сфере украшения ее волос? От нее требуется, чтобы она ухаживала за ними, мыла их, расчесывала и накладывала для них масла для волос. Ан-Насаи привел в своем сунане хадис с достоверным иснадом, что пророка, мир ему благословение Аллаха, спросили о том, какая женщина лучше. Он ответил: та, которая подчиняется мужу, если он приказал ей что-то, радует его, если он посмотрит на нее и хранит его честь в себе и его имуществе. Замужняя женщина украшает свои волосы путем расчесывания, наложения масел на волосы и мытья головы, чтобы когда ее муж посмотрел на нее вот так, он бы обрадовался. Когда он будет смотреть на нее так, он обрадуется. Если он посмотрит на нее, она принесет ему радость. Праведная жена, кто это? Это не та, которая много держит уразу, выстаивает намазы. Хотя, конечно, женщина, которая так делает, которая знает наизусть Коран и обучает людей шариатскому знанию, является праведной. Однако здесь пророк, мир ему благословение Аллаха, говорит: та, которая подчиняется мужу, если он приказал ей что-то и радует его. Что это значит? Допустим, женщина выстаивает намазы ночью и держит уразу днем. Но вместе с этим она не ухаживает за собой. Каждый раз, как ее муж смотрит на нее, он видит ее в отвратительнейшем виде. Его взор падает только на что-то некрасивое и непривлекательное. Он чувствует от нее только самые плохие запахи. Такую женщину никак нельзя назвать праведной. Она должна пересмотреть свои отношения с Господом. Таковы права мужа, о раба Аллаха. Таковы права. Праведная женщина – это та, на которую муж смотрит и радуется. Если муж прикажет ей что-то, она повинуется, а если будет отсутствовать, она сохранит его честь в себе и в его имуществе. Многие женщины просыпаются на фаджр, чтобы приукраситься. Положить бигуди на волосы, намазаться кремами, накрасить лицо, погладить одежду, надушиться. Машаллах, запах мощный. И вот она выходит из дома как невеста. Когда же она возвращается к себе домой, то муж ее видит совсем в другом виде. Она повязала косынку на голову, воевала с луком, чесноком, супом и жиром, и теперь встречает его с работы в одежде, пропитавшейся луком, чесноком и супом, который воняет так, что даже если бы ее учуял Иблис, то сказал бы: «Аузу билляхи минаш шайтанир раджим». О раба Аллаха, как тебе не стыдно? Самый первый человек, который достоин твоей красоты, это твой муж. Несчастен тот муж, чьи глаза смотрят на что-то некрасивое. То, что он видит на улицах, это ад. Женщины выставляют на показ свою красоту. Он обращается к своей крепости, идет к своей жене и видит, что его крепость еще более слаба, чем дом паука, и нет мощи и силы ни у кого, кроме Аллаха. Пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, научил нас, мужчин, что когда мы возвращаемся из поездки, надо откладывать захождение в дом. Надо, чтобы мы не входили к женщинам ночью, и чтобы сообщали им, когда мы вернемся. Зачем? Чтобы мы не увидели ничего некрасивого. Аль-Бухари и Муслим привели в двух сахихах, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Отложите приход, чтобы мы не пришли ночью». Хорошо, почему, о посланник Аллаха? Почему мы не должны войти к женам без предупреждения в этот час? Он ответил, чтобы взъерошенная причесалась, а та, у которой долго отсутствовал муж, побрила волосы на теле. Чтобы твоя жена причесала свои волосы, и чтобы женщина избавилась от волос на теле, следуя фитре и готовясь к приходу своего мужа. Абу Дауд привел в своих сунанах хадис с хорошим иснадом, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Тот, у кого есть волосы, пусть оказывает им почет», то есть путем их расчесывания и нанесения на них масел. Здесь возникает вопрос об украшении волос. У женщины выпали волосы. Можно ли ей надеть парик? Ответ – нельзя. Будь она хоть старуха или незамужней молодой девушкой. Нельзя. Почему? Потому что пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: Аллах проклял женщину, которая подвязывает искусственные волосы, и ту, которая подвязывает. Шейх, но девушка молодая, только вышла замуж. Шейх, что ей делать? Послушай слова пророка,
Мир ему и благословение Аллаха. Аль-Бухари и Муслим привели в своих сахихах хадис от Асмы, да будет доволен ею Аллах, которая сказала: одна женщина пришла к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказала: «Воистину, я выдала замуж свою дочь. Они уже заключили брачный договор. Затем она заболела, ее волосы выпали. Она переболела, и волосы выпали. Еще до первой брачной ночи. А ее муж подгоняет меня, чтобы я быстрее отдала ее. Ее муж торопится, хочет побыстрее начать с ней половую жизнь. А у девушки после заключения брачного договора случилась болезнь, и она облысела. Можно ли мне наложить на нее волосы? Можно ли надеть на нее парик? И он сказал: Аллах проклял женщину, которая подвязывает не свои волосы, и ту, которая подвязывает. Даже в этом случае, да, даже в этом случае, женщинам надевать парик харам. И тем более это харам для мужчин. Если волосы для женщины – украшение и аурат, но для мужчин это не аурат. Мужчина может побрить волосы, и это не повлияет на его внешний вид. Если для женщины харам носить не свои волосы, даже будучи невестой, можно ли это делать мужчине? Сегодня ты можешь найти 70-летнего актера, который носит парик. Актриса времен Нефертити. Нет, конечно, это преувеличение. Может быть, эта актриса училась в школе в эпоху царя Минеса. Она носит парик, как будто бы все ее волосы черные, и нет ни одной сединки. Субханаллах, ношение парика харам, о раба Аллаха, для женщин, и также харам для мужчин. Нормальный мужчина никогда не наденет парик. Хорошо. Можно ли женщине подвязывать свои волосы другими волосами? Например, она вот так подвешивает косичку к основным волосам, привязывает к своим волосам чужие, и они, маша Аллах, спускаются до самого конца спины. Она их подвязала. Дозволено ли это? Нет. Из-за того же самого, упомянутого выше хадиса, Аллах проклял ту, которая подвязывает не свои волосы, и ту, которая подвязывает. Хорошо, шейх, в наше время есть заколки с шерстяными или шелковыми нитками, похожими на волосы. Некоторые девушки надевают их на волосы. Это допустимо? Ответ – да. Наиболее правильное мнение из мнений ученых по этому вопросу, что это разрешено, потому что это не является привязыванием волос и не подразумевает собой сделать вид, что это волосы. Это делается для украшения, и так как это не волосы и не похоже на волосы, ничего плохого в этих заколках нет. Шелковые ленточки – это не волосы и не похожи на них. Женщина может вплетать их в свои волосы, и в этом нет ничего плохого. И это наиболее правильно из двух мнений ученых, и Аллах знает лучше. Второе. К украшению волос относится удаление волос. Выщипывание волос в подмышках. Это относится к суннам и фитре для мужчин и женщин. Муслим привел в своем сахихе хадис от Анаса бин Малика, да будет доволен им Аллах, который сказал: нам было велено стричь усы, постригать ногти, выщипывать волосы в подмышках, брить лобок, и не оставлять там волосы больше, чем на 40 ночей. 40 ночей – это очень много. Не оставляйте их больше, чем на 40 дней. Мужчина-мусульманин должен делать это хотя бы каждую пятницу. И при гусле в пятницу, который является ваджибом, по мнению многих ученых. Нужно выполнять сунны фитры, то есть стричь ногти, брить лобок и выщипывать волосы на подмышках. Самый больший период времени, на который ты можешь оставить все это – 40 ночей, как нас научил пророк, мир ему и благословение Аллаха, и его сахабы. Третье. К запрещенному украшению волос относится украшение бровей, а именно выщипывание бровей или намс. Некоторые ученые сказали, что намс – это выщипывание волос с любой части лица. Конечно, мужчине нельзя брить свою бороду. Украшаться путем сбривания бороды харам для мужчин. Отпускать бороду – обязанность. Бороду можно сбривать только при шариатском оправдании, когда алим может издать соответствующую фатву. Если мужчина хочет украситься тем, что сбреет бороду, это харам. Человек поехал на хадж. До того, как он заходит в состояние ихрама, он бреется и начинает хадж с греха, чтобы якобы подготовиться к хаджу. Это харам. Если ты работаешь здесь, и у тебя на работе есть особые проблемы, на тебя оказывается давление, и тебе приказали побриться, хотя в душе ты не хочешь это делать, тебя еще можно извинить, и ученый может дать тебе фатву о бритье бороды. Но когда ты сидишь 15 дней в Мекке или Медине, почему ты не можешь оставить в покое бороду? Какое у тебя оправдание перед Аллахом? Это остается сунной, фардом, который приказал посланник Аллаха, и это останется с тобой тот месяц, пока ты был на хаджи или умре, в Мекке или Медине. Субханаллах.
Хорошо, о женщинах. Делать намс харам. Что такое намс? Одни ученые сказали, что намс — это выщипывание волос со всего лица, и мы не принимаем их мнение. Самое предпочтительное мнение, что намс — это выщипывание бровей. Когда брови становятся тоньше или другого силуэта, или полное выщипывание бровей, или рисование бровей на том месте, где они растут. Это харам для мужчин и харам для женщин. Женщина по чуть-чуть выщипывает брови и говорит: «Да я одну волосинку выдернула, всего-то». Или она выщипывает брови полностью и рисует их карандашом на том месте, где они росли. Это удивительная вещь. На форму бровей постоянно меняется мода. То брови чуть-чуть поднимаются, как у преступников, то поднимаются и становятся дугой, как будто бы она изумлена или чем-то озадачена. Когда бы ты ни посмотрел на лицо этой женщины, она смотрит на тебя вот так, чем-то изумлена. Изумленная такая мадам. Сам представил и стало смешно. Или она полностью убирает брови, и на их месте рисует брови черным карандашом. Не представляя, что почувствует ее муж, когда она спит, а ее брови стерлись и размазались по подушке. Он посмотрит на нее, а жена-то без бровей. Ты можешь себе представить женщину без бровей? Это страшно ужасно смотрится. Хорошо, но мой муж приказывает мне делать так. Созданию нельзя подчиняться во слушание Создателя. Нет, вообще-то, когда я что-то делаю с бровями, получается очень красиво. Кто это над тобой посмеялся? Наш Господь и так создал лицо гармоничным и красивым. Хорошо, шейх, у меня очень густые брови, спускаются вниз. Длинные волосы на бровях, спускаются на глаза и мешают смотреть. Если в бровях длинные волосы, которые спускаются на глаза, постриги лишние. Но не выдергивай сам волос с луковицей. Оставь волосы на бровях так, как они есть, как они растут, как их создал Аллах. Намс харам. Почему? Пророк Мухаммад так сказал. Аль-Бухари и Муслим привели в сахихах, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Аллах проклял ту, кто делает себе намс, то есть выщипывает себе брови, и ту, кто делает намс другим, то есть саму женщину и ту парикмахершу, которая выщипывает ей брови. Аллах проклял женщину, выщипывающую себе брови, и ту, которая выщипывает брови другим». Почему? Потому что это изменение создания Аллаха, и это по шариату запрещено. К сожалению, сегодня мы можем увидеть некоторых женщин, носящих никаб и химары, которые выщипывают брови, и нет мощи и силы ни у кого, кроме Аллаха. Какая-нибудь доктор шариатских наук, не знаю, как она стала доктором, да наставит ее Аллах. Я не знаю, как она получила докторскую степень. Одна женщина позвонила мне во время телепередачи и говорит, что утончение бровей разрешено. Халяль? Она говорит: халяль, халяль. А далиль? То, что я тоже чуть-чуть выщипываю брови. То, что ты делаешь, должно быть для нас аргументом. Ты грешница, ты не покоряешься приказу. Что ты приписываешь Аллаху? Пророк сказал ясно: Аллах проклял женщину, выщипывающую себе брови, и ту, которая выщипывает брови другим. Другой брат, один доктор, да благословит его Аллах, сказал: если кто-то выщипывает брови не для мужа, это харам. А вот если для мужа, то халяль. Я не знаю, что это вообще за фатвы, откуда они пришли, на какие доказательства они опираются. Они хотят издавать их, чтобы люди сказали: этот шейх допускает послабление, этот шейх облегчает. Да, наша религия — это религия легкости, но легкость должна быть с далилем, а не исходящей от наших страстей. Это религия, о рабы Аллаха, ислам, это Коран и Сунна. Так откуда же они берут эти слова? Ты не услышишь ни далиля из Корана, ни далиля из Сунны, ни слов имамов, это просто их страсти. И нет и мощи, и силы ни у кого, кроме Аллаха. Хорошо, шейх. У женщины выросли усы и борода. На ее лице волосы. Женщине можно выщипывать все волосы, которые есть у нее на лице, за исключением бровей. Женщине дозволено украшаться путем удаления всех волос на лице, за исключением бровей. Не убирай брови и не выщипывай их, потому что это намс. И Аллах проклял ту, кто это делает, и ту, с кем это делают. Второе. Красота зубов. Мы взяли волосы, спустились к бровям, еще не говорили о линзах, а сейчас говорим о зубах. Ислам призывает к уходу за зубами. Он призывает к чистке зубов, к использованию сивака. Пророк, мир ему благословение Аллаха, сказал, как это приводится у Аль-Бухари и Муслима: «Если бы я не боялся доставить сложности верующим или моей умме, я бы призвал вас откладывать иша намаз и использовать сивак до каждого намаза». В другом риваяте говорится:
При каждом малом омовении, вуду, пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, был обладателем самого прекрасного рта, прекраснейшей слюны и самых красивых зубов. Когда он просыпался ото сна, то еще до того, как сказать «Хвала Аллаху, который оживил нас», он брал сивак и чистил им свои зубы, чтобы очистить свой рот. Он и так был хорошим, но хотел сделать его еще более прекрасным, когда из него будет исходить зикр, поминание Всевышнего Аллаха. Такова была его этика с Господом, воспитанность. Когда он шел домой, сначала он чистил зубы сиваком. Чтобы встать на ночной намаз, вначале он чистил рот сиваком, делал вуду, сивак. До намаза, сивак. Да благословит его Аллах и приветствует. Однако есть запрещенное украшение зубов. К нему относится вашер. Тафлидж зубов. Что такое вашер? Это тафлидж. Хорошо, а что такое тафлидж? Ты объясняешь одно непонятное слово другим непонятным словом. Послушай, тафлидж — это подпиливание зубов, отдаление зубов друг от друга, желая изобразить молодость и красоту зубов, чтобы женщина стала обладательницей очаровательной улыбки. Она приходит к врачу и просит, чтобы он сделал между зубами небольшие расстояния. Вашер — это пилка, подпиливание зубов. Это харам, так делать нельзя. Аль-Бухари и Муслим привели в двух сахихах, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: Аллах проклял тех, кто подпиливает зубы для красоты и изменяет творение Аллаха. Есть другая ситуация, например, когда зубы подпиливают для лечения, при болезни, при проблемах с зубами. Женщина болеет, у нее проблемы с зубами. Какое лечение? Ее врач сказал ей, что лечение заключается в том, чтобы подпилить ей немного зубы. Это и будет лечением. Если у нее есть болезнь в зубах и подпиливание зубов ее лечение, то в подпиливании зубов не будет ничего плохого. Также женщине, как и мужчине, дозволено укреплять зубы золотом. Ей делают укрепление зубов золотом. Если есть опасения, что зубы выпадут, также мужчине и женщине дозволено вставлять зубные имплантанты всех зубов. Женщине можно вставить золотой зуб? Можно. Мужчине можно вставить платиновый зуб? Можно. Мужчине можно вставить серебряный зуб? Можно. Можно вставлять дентин зуба? Можно. В наше время есть также другие материалы, помимо этих. Все это разрешено, так как является необходимостью. А необходимо сделать разрешенными запреты. Третье. Украшения, касающиеся приятного запаха. Приятный запах, аромат и благовоние – одно из самых больших проявлений красоты для мужчин и для женщин. Женщина может пахнуть благовониями у себя дома для своего мужа, для себя самой, для пришедших к ней в гости сестер, любыми духами или благовониями, которыми она желает. Какой далиль? Аль-Бухари и Муслим привели в своих сахихах от Зейнаб бинт Аби Салямы, да будет доволен ею Аллах, которая сказала: «Я вошла к Хабиби, жене нашего пророка, мир ему и благословение Аллаха, когда ее отец Абу Суфьян умер. Хабиба приказала принести благовоние, в котором была желтизна духов. Она помазала ими служанку, а затем помазала ими свои щеки. Госпожа Зейнаб бинт Саляма пошла навестить госпожу Хабибу, жену пророка, мир ему и благословение Аллаха, через 3 дня после смерти Абу Суфьяна. Она говорит, что Хабиба принесла духи, помазала ими свою служанку, а оставшимися духами, которые остались на ее руках, смазала свои щеки. После этого она сказала: «Клянусь Аллахом, я не нуждаюсь в духах. Но я слышала, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал однажды, стоя на минбаре: не разрешено женщине, которая верует в Аллаха и последний день, держать траур над мертвым больше 3 дней. Если у женщины умер ее муж, она должна держать траур 4 месяца и 10 дней. Что это значит? Держать траур. Не надевать красивую одежду. Хотя не обязательно носить только черное. Не надевать никакие украшения, не накладывать сурьму, даже для лечения. Выходить из дома только при необходимости, не душиться. В этом и заключается ее траур по мужу. Хорошо. Траур женщины по кому-либо, кто умер помимо ее мужа. Сколько он длится? 3 дня. Через 3 дня женщина заканчивает траур. В наше время, к сожалению, если у женщины умер отец, мать, брат, сын, дядя по матери или тетя по матери, она может держать траур месяцами.
Некоторые такие женщины лишают своих мужей права, которым их наделил Аллах не 3 дня, а 30 дней. Это харам, сестра моя в Аллахе. Так делать нельзя, сестра моя в Аллахе. Также женщине можно душиться мужскими духами, а мужчинам душиться женскими духами. Есть ли у нас в исламе понятие мужской запах и женский запах? Я говорю тебе, это женские духи, а вон то мужские духи. Хорошо, если мужчина надушится женскими духами, будет ли он походить на женщин? Нет. Он сделает что-то запретное? Нет. Хорошо, если женщина надушится мужскими, как вы говорите, духами, она будет подобна мужчинам? То есть будет проклята? Нет. Она сделает что-то запретное? Нет. У нас в религии нет понятия мужской или женский аромат. Каждому полу разрешено использовать духи другого пола. Какой далиль? Далиль такой, что однажды одна женщина спросила пророка, мир ему благословения Аллаха, как нужно очищаться после окончания менструации. В конце своего ответа он сказал ей, потом смажь вместо крови кусками ткани, пропитанным миском. При этом известно, что миск — это мужской аромат. Также в хадисе, приведенном Муслимом и Ан-Насаи, говорится, что пророк, мир ему благословения Аллаха, сказал о пятничном дне, что мужчине желательным является надушиться, когда он выходит на джум'а намаз, даже если он не найдет ничего, кроме духов своей семьи, духи его жены. Я надушусь ими, когда выхожу на джум'а, если не найду ничего другого. Таким образом, женщине можно использовать мужские благовония, а мужчинам — женские, на основании 2 далилей, которые мы сейчас упомянули. Осветление бровей. Осветление бровей — это окрашивание бровей без удаления волос на бровях. Среди ученых есть те, кто счел это разрешенным, считая, что это не является намсом, то есть выщипыванием бровей. Брови остаются такими же, какими и были. Среди ученых есть и такие, которые запретили осветление бровей, так как в этом содержится применение хитрости и ухищрений. Также некоторые женщины могут впасть в фитну из-за этого. Женщина может сидеть в мечети, увидеть сестру в никабе с осветленными бровями, посмотреть на нее издалека и решить, что она выщипала брови. Она скажет, шейхи нам говорят, что щипать брови харам, а женщина в никабе щипает брови. Мы не хотим прибегать к ухищрениям, сестра, да благословит тебя Аллах. И я придерживаюсь мнения тех, кто говорит, что наиболее предпочтительно закрыть эту дверь сомнений и не осветлять брови. Я говорил, что к украшению женщины относится умощение благовониями. Когда женщине нельзя душиться? Первое. В трауре. Траур по покойнику, по мужу или родственнику. В трауре она не душится. Она также не надевает красивую одежду, не использует сурьму, не душится и выходит из дома только при необходимости. Второе. Ей не дозволено душиться, когда она выходит из дома, даже если она идет в университет. Или даже если она идет в мечеть. Муслим привел в своем сахихе, что посланник Аллаха, мир ему благословения Аллаха, сказал, если одна из вас будет в мечети, пусть не прикасается к благовониям. Если это харам при посещении мечети, то какой хукм той женщины, которая ходит на собрания, стадионы и рынки? Вы можете себе представить, как некоторые женщины в никабе ходят на стадионы и болеют за футбол, а когда их снимают крупным планом, они начинают кривляться и размахивать руками. Никаб — это не просто кусок ткани, который закрывает лицо, и все. Никаб — это соответствующее поведение. Хиджаб — это нравственность, это благонравие. Ты стоишь среди мужчин и прыгаешь. Что это такое, о раба Аллаха? Хорошо. Также Ан-Насаи, Абу Дауд, Ат-Тирмизи и другие привели хадис с хорошим иснадом от Абу Муса аль-Ашари, да будет доволен им Аллах, который сказал, что посланник Аллаха, мир ему благословения Аллах, сказал, какая бы женщина не умастилась благовониями, после чего прошла мимо мужчин, которые учуяли ее запах, она прелюбодейка. Хорошо, женщина в ихраме, когда делает хадж или умру, когда она совершает омывение, перед тем, как надевать одежду, можно ли ей умастить благовониями тело, как мужчины? Да. Остатки этого запаха не повредят ей после того, как она войдет в состояние храма. Я повторю, женщина делает гусль. До того, как надеть одежду, она готовится к храму. Ей можно умастить свое тело благовониями. Так же, как и мужчина. После того, как она входит в храм, ей не повредят остатки этого запаха. Да. Что можно сказать о спиртосодержащих духах? На этом мы закончим эту передачу. Одеколоны. Джумгур ученых, то есть большинство ученых,
4 имама считают, что алкоголь является материальным наджасом, алкоголь, как и вино. Однако среди ученых были те, кто придерживается другого мнения, используя общее значение слова «риджс» в аяте, воистину, опьяняющие напитки, азартные игры, каменные жертвенники или идолы и гадальные стрелы являются риджсом, скверны. У слова «риджс» есть несколько значений. Раби'а бин Абдур-Рахман, учитель имама Малика и учитель Абу Ханифы, Раби'а аль-Музни, один из больших шафиитских ученых, и Аль-Бани считали, что вино – нематериальная наджаса. На основании этого спиртосодержащие духи можно использовать, особенно если процент алкоголя в них незначителен. В наше время есть ядовитый алкоголь и спирт. Его не пьют. Я слышал, как шейх Хасан говорил, что если бы люди, которые жили раньше, застали бы то, что есть сейчас, они бы, возможно, изменили бы свое мнение. В любом случае, более предпочтительно будет уйти из этого разногласия, оставить использование таких духов и использовать те из них, в которых не содержится спирта. Я говорю, что духи со спиртом разрешены, но лично я не пользуюсь ими из соображения благочестия. Но я не могу сделать так, чтобы вся умма была благочестивой. Ты сам придерживайся, а с людьми проявляй снисходительность. Итак, сегодня мы говорили об украшениях женщины. Мы взяли тему волос, зубов и духов. Осталось еще много чего, что надо сказать, и мы нуждаемся дополнительно в одной или двух передачах. Я прошу Всевышнего Аллаха принести нам пользу всем, что мы сказали. Осталось еще время, и принести пользу всем, что мы слышали. Брат говорит, что осталось еще 5 минут. Проблем нет. В течение них мы поговорим о сурьме. Для женщины желательным является подводить глаза сурьмой. Сурьма. Для женщины мустахаб, желательно, подводить глаза и украшаться для мужа. Или можно подводить глаза сурьмой и украшаться для себя самой. Также можно использовать сурьму при болезни глаз. Абу Дауд, Ат-Тирмизи, Ан-Насай и Ибн Маджа привели хадис с хорошим достоверным иснадом, что посланник Аллаха, мир ему благословение Аллаха, сказал: «Надевайте свои белые одежды», то есть мужчины. Воистину, это лучшие ваши одежды. Заворачивайте в них своих умерших. И воистину, лучшая сурьма аль-исмит. Она улучшает зрение и способствует росту волос. Женщине можно краситься сурьмой для своего мужа, для себя, среди своих сестер, кроме одного случая. В одном случае наносить сурьму харам. Женщине харам подводить глаза сурьмой, когда у нее траур. Если ее муж умер, и она находится в трауре 4 месяца и 10 дней, она не должна наносить сурьму. Если у нее умер родственник, и с момента его смерти не прошло 3 дней, ей не дозволено использовать сурьму. Также ей нельзя использовать золотую или серебряную палочку, которой накладывают сурьму, так как в этом содержится исраф, расточительство и разбивание сердец бедняков. Хорошо, такой вопрос. Можно ли женщине закрашивать седину черной краской? Ей, маша Аллах, 40 лет, 50 лет или даже меньше. Мы сейчас переживаем эпоху, когда есть такие проблемы, что даже ребенок может посидеть. У нее появилась седина. Можно ли ей закрашивать ее черным цветом? Нет. Можно тогда закрашивать ее хной или любым цветом, кроме черного? Можно. Так же, как и мужчине. Он не должен краситься черным цветом. Более того, крашение волос в черный цвет – один из признаков приближения судного дня. Муслим привел в своем сахихе, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, когда увидел Абу Кухафу, и это отец Абу Бакра Сиддика. Абу Кухафу звали Усман. Абу Бакра Сиддика звали Абдулла бин Усман. Когда пророк увидел Абу Кухафу, отца Сиддика, в день завоевания Мекки, и увидел, что его волосы на голове и борода полностью седые, очень-очень белые, все волосы белые, он сказал: «Измени это, но избегай черного цвета. Измени цвет этих белых волос чем-нибудь, кроме черного». Хорошо, шейх. Можно ли выщипывать седину? У кого-то появилась седина, он ее раз и выщипывает, чтобы не быть как старый дед. У женщины седой волос, она его выщипывает. И я, как мадмуазель, я еще молодая. Харам. Выщипывать седину – харам. Харам для женщин и тем более харам для мужчин. Абу Дауд привел в своих сунанах хадис с хорошим иснадом, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не выщипывайте седину».
В наше время человеку может быть 70 лет, а все его волосы черные, как ночь. Хотя на самом деле он полностью седой и красится черной краской. Молодящийся старик. Какой-нибудь женщине может быть 80 лет, но все ее волосы черные. Молодящаяся старуха. Красить волосы в черный цвет – харам. Выщипывать седину – харам. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: не выщипывайте седину. Какого бы мусульманина не постигла седина в исламе, в судный день она будет для него светом. Это свет. Оставьте седину. Если ты хочешь краситься, красься хной или катмом. В этом нет проблем. Это сунна. Аль-Бухари и Муслим привели в двух сахихах от Абу Хурейры, да будет доволен им Аллах, который сказал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллах, сказал: воистину, иудеи и христиане не красятся. Вы же поступайте наоборот. Твои волосы стали седыми. Ты можешь покрасить их хной или катамом. Катам имеет такой красноватый или коричневый цвет. В этом нет ничего плохого. Мало того, это из сунны, согласно этому хадису. Воистину, иудеи и христиане не красятся. Вы же поступайте наоборот. Много чего еще надо сказать. Мне нужна еще одна передача. Следующая, иншаллах. Я прошу Всевышнего Аллаха украсить нас красотой веры, сделать нас предводителями, ведомыми, прямым путем, не заблудшими и не вводящими в заблуждение. О Аллах, освободи пленную Аль-Аксу. О Аллах, сохрани нашу честь на палестинской земле, в Ираке, в Афганистане и Пакистане. О Аллах, защити мусульман везде, по всему миру. О Аллах, сохрани жизни мусульман везде. О Аллах, сохрани честь мусульман везде. О Аллах, отомсти тем, кто сражался против мусульман. Отомсти врагам мусульман по Твоей милости. О милостивый, милосердный, запиши нам в этом году благочестивый хадж и принятую умру, а также и во все годы. По Твоему великодушию, о самый великодушный, по Твоей щедрости, о наищедрейший. Аминь. И сделайте салават на последнего из пророков, на украшение всех посланников, возлюбленного Господом миров, Мухаммада, мир ему благословение Аллаха. Я все сказал, и я прошу прощения у Всевышнего Аллаха для себя и для вас. Я люблю вас ради Аллаха. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату.